before we start our class, Перед we началом start нашего with занятия prayer. молитву пропоем. Close eyes, keep Закройте spine глаза. straight, body Главное, is чтобы прямой. relaxed, feet down. Now please open your eyes, come back. Откройте глаза. So, today I would like to talk on the basic things, how in yoga and asana we use our knowledge of physical body. Сегодня я хочу рассказать базовую информацию о том, как в асанах мы используем знания о нашем физическом теле. Many people, many yoga teacher training course people teach anatomy, physiology, Многие учителя сейчас учат анатомии и физиологии, but they don't know how to use really into the practice of yoga. но они не знают, как это все использовать в практике йоги. How we can use our anatomy, physiology, knowledge instead of for yogic practice. Как использовать знания об анатомии и физиологии для йогической практики. Otherwise, no use. You just know about anatomy, physiology, Если не знаете, как их использовать, то от этих знаний нет пользы. but you don't know how to use it. Но вы не знаете, как их использовать, эти знания. And it is very important. You should know about anatomy, physiology. It is a very scientific approach or background. И очень важно, чтобы у вас была вот эта научная база, и вы понимали научный подход к йоге. It helps lot of into your yogic practice. Это очень поможет вашей йогической практике. Yoga is, what is yoga? Что такое йога? Eh? Chitta-vritti nirodha. Very good. Everything comes in three words. Yogasya, chitta, vritti, nirodha. В этих Four словах words учение йоги можно and понять. 4 chapters. 4 слова Four и 4 главы. chapters. Samadhipad, Sadhanapad, Vibhutipad, Kaivalyapad. Patanjali Yoga Sutra है 4 chapters. По сутрам Патанджали 4 главы. And this 4 chapter comes from the sutra number 2nd, И chapter 1st. это определение йоги из второй сутры у нас идет. С первой главы. Yogasya chitta vritti nirodha. Finish. Yoga complete. Все это полноценное определение того, что такое йога. Yoga is chitta means mind, function of the mind Читта – это ум, функция ума. or state of the mind. И
или состояние ума, or function of the mind. или функция ума. Is vritti. Chitta means mind and vritti means function of the mind or Chitta behavior of the mind. Ум, а вритти это поведение ума. Alright? Character of the mind, habit of the mind, function of the mind, Функция ума, activity характер of the ума, mind. Movement of the mind. движение ума. Nirodha means restraint, Ниродха значит ограничение, prevention, предостережение, обуздание, stop, остановка. nirodha, nirod, Ниродха или ниродха? restraint. Обуздание. That is called yoga. Это и есть йога. But very difficult. Saying in one sutra is easy. Очень Yoga is легко, restraint of the function of the mind. легко перевести эту сутру. Йога это ограничение колебаний ума. But fact that apply is very difficult on the. Но на практике это применить очень сложно. Since very childhood we grow up and we learn how to go outer world. С самого детства мы растем и учимся общаться с окружающим миром. Always outer world. Все время направлены вовне. How to go outer world, our mind through senses. С внешним миром наш ум общается при помощи органов чувств. We have 5 senses. У нас есть 5 органов чувств. How many senses? Сколько чувств? 5. Eyes, nose, Глаза, Mouth. нос, рот ear, skin, и touch. кожа. 5 senses. Touch including our sex organs. Touch. Осязание включает наши сексуальные органы. 5 senses. Так, 5 органов чувств. Our mind always flow toward the senses. Наш ум все время Outer течет one. в органах чувств и в окружающий мир. So, 2 things now. Теперь 2 вещи. What is pratyahara? Что такое пратьяхара? Either you shut down your senses, flow outer world. Это успокоение течения органов чувств в окружающий мир. Then what happened? Mind has no. All door is closed for the mind. Тогда для ума все двери закрыты, все двери в окружающий мир. All door is closed. No way to go out for the mind. Все двери закрыты, и ум не может выйти вовне. Then what happened? Mind goes introvert itself. Тогда ум направляется внутрь. This is called retention, Это называется задержка. prevention of the senses. And Остановка чувств. turn your mind introvert. И направление внимания внутрь. Is yoga. Это йога. Then what happened? The question comes, if I close our senses, do not go outer world, then what happened? И вопрос, что происходит, когда мы закрываем все органы чувств, и ум не может наружу их выйти. Что происходит? Beautiful sutra Patanjali says, Tadaha Rastu Swarupe Avasthana. Об этом говорится в еще одной сутре Патанджали. Then what Patanjali says, that sutra number 3rd I think, Третий сутра Tadaha Патанджали говорит. Rastu Swarupe Avasthanam. Tadaha means then. Тадаха значит тогда. Drastu, God or Drastu. seer. Бог. Tadaha drastu swarupe avastha. Then God
reflected his pure form, own form, and go and settle into the soul. Тогда Бог отражается в индивидуальной душе. For Western people, this sutra is very difficult to understand. Для западных людей эту сутру понять очень сложно. Actually, God, where is lives God into our soul, Where lives? in the soul. На самом деле Бог живет в нашей душе. So when God has no chance to go outerward through the senses, then it come back. Поэтому если у Божественного нет возможности в окружающий мир уходить через органы чувств, тогда он возвращается к себе. When you have not work outside, then you come back your home. Если у вас нет работы снаружи, тогда вы возвращаетесь домой. Same God which is goes outerward through the senses. If senses is prohibited, then God has nothing to do outerward. It goes introvert and situated his own home. Бог выходит через органы чувств в окружающий мир, когда все органы чувств закрыты, он возвращается обратно к себе домой. That is called union with self. Это называется объединение с самим собой. Yoga means yoga came from the Sanskrit rooted word yuj. Йога произошла от санскритского слова юджи. Yuj means union. Юджи значит объединение, единство. Union what? Единство чего? Which your being flow outerward, it go back to united with self. Ваше существо текло вовне, а затем оно направляется внутрь и объединяется с самим собой. Tadaha drashtu swarupe avasthana. God comes into the own form. Бог возвращается в свою форму. Because when God flow, seer, let's say seer, flow toward the scene, it forget his own identity. Потому что когда это высшее сознание течет во мне, оно забывает, It кто оно есть. forget his own form. Оно забывает свою собственную форму It behave like it is the senses. и начинает вести себя как органы чувств. Or it is mind. Или становится умом. So now two things. First, if God comes his pure form, because it's disconnect from the senses, from the mind. Когда Бог возвращается в свою чистую форму, когда Он отрезан от органов чувств, от ума, Then, if you stop the flow through senses outerward, God comes in his own pure form and goes situated in own place. когда вы останавливаете органы чувств, тогда Бог возвращается внутрь в свое место. На свое Your место. pure soul, Вашу pure душу. being. Вашу This is душу. yoga. Это и есть йога. Now, another concept. Conscious, pure consciousness is existence. Ваше сознание – это и есть существование. When it flow into the mind, when it make a combination of the mind, Когда оно течет в ум и соединяется с умом, it becomes like a mind. оно становится умом. So, when conscious is separate from the mind, Сознание отдельно от ума, отделенное от ума. it go back its pure form into the higher consciousness, flow toward higher consciousness. Оно возвращается в свою чистую форму и становится высшим сознанием. This is also tadaha drashtu swarupe avasthanam. The seer separate from the scene and go to the own pure form.
into the pure consciousness. Сознание отделяется от органов чувств и течет, становится чистым сознанием. Pure consciousness is the pure form of the God. Чистое сознание – это чистая форма божественного. So today I am going to teach you what is how to use in yoga anatomy physiology. Сегодня я вас научу, как использовать анатомию и физиологию в практике йоги. To know about the body, what is going on, where is what, you can study through book, no problem. Устройство тела и что в нем происходит, его процесс, вы можете изучить в любой книге, это не проблема. Unfortunately, those who have a good anatomy, physiology, doctor, they have very less yogic knowledge. К сожалению, врачи анатомии и физиологии, у них очень мало знаний по йоге. So, very less teacher make how to use anatomy, physiology into the yogic practice. Поэтому очень мало учителей знают, как применять анатомию и физиологию в практике йоги. Today, there is two system is very important. Сегодня очень важны две системы. Our muscular system Мышечная система and our respiratory system. и дыхательная система. Very important. Это In очень yoga, важная we система. use maximum these two things. Максимально в йоге мы используем две эти вещи. Third is digestive system. Третья – пищеварительная система. These three system is maximum we use in yogic concept, in yogic practice. А в йогической практике мы, и в йогической концепции максимально используем эти три системы. Because if little bit wrong, your whole yogic practice goes the wrong way. Потому что если вы что-то делаете не так, вся ваша практика получается неправильно. So first I would like to talk a little bit digestive system. В первую очередь я хочу поговорить о пищеварительной системе. Yogic diet, there is a three kind of food. Йогическая диета, три типа пищи. Sattvic food, Сатвическая, these three kind of food. три типа еды. Yogis should eat sattvic food, Йоги должны есть сатвическую еду. light, fresh, quick digestive. Легкая, свежая и легко переваривается. All kind of fresh green vegetable, Все свежие зеленые овощи. seasonal food, Сезонные фрукты и овощи. lot of salad, Много салатов. mixed grain, Зелень разная. Хлеб. which gives you fresh, more energy. Свежая Sattvic. еда дает больше энергии. This is base of yoga. Это основа йоги. Because if your food wrong, mind wrong, body wrong, Если вы неправильно едите, тогда у вас неправильно ум и неправильно тело функционирует. you do whatever, but you are not really get much benefit. Можете, конечно, делать что угодно,
эффективно, но тогда пользы у вас будет не особо много. Because yesterday I talked about yoga is nothing else purification. Потому что я вчера уже говорила, что йога это не что другое, кроме как очищение. Because God is within you, God is not outside. Бог, Он внутри вас находится, Он не снаружи. That's why yoga becomes world popular, world famous. Because yoga doesn't count any color, race, language, country, religion. Йога, Not at all. йога потому популярна по всему миру, потому что она не зависит ни от цвета кожи, ни от религии, ни от национальности и так далее. This means country. Kal means time, beyond time, Она вне beyond the времени, country, вне времени, вне страны, beyond the race. вне рас. Because yoga is a science of self. Потому что йога это наука о себе. He says everything is into you, into your body, into your heart, into your soul. Yeah. Nothing is outside. Йога говорит, что все находится внутри вас, в вашем теле, в вашем сердце, в вашей душе, ничего нет снаружи. That's why yoga is science of self. Потому что поэтому йога и есть наука о себе. It has nothing to do with outside. No temple, no church, no synagogue, no mosque, nothing. Она не связана с церквями, синагогами, мечетями. That's why yoga became world popular. Именно поэтому йога становится такой популярной по всему миру. God is not outside, God is within you. Only because of impurity of karmic effect, you cannot realize, you cannot feel. Йога, Бог всегда находится внутри вас, но из-за кармических загрязнений, из-за кармического воздействия вы не можете этого почувствовать. If you cleanse up all this impurity, mental, physical, spiritual, then what happened? God Yes. start manifesting into you. Если вы очистите все эти загрязнения, физические, духовные, тогда Бог проявится внутри вас. Then you united with self, И тогда вы Йога. почувствуете объединение с самими собой. union with self. Йога это и есть объединение с собой. Okay. So sattvic food gives quick digest, gives you energy, Сатвическая еда быстро переваривается и Freshness. дает вам энергию, свежесть. what you need for yogic practice, for Это и meditation, нужно для for медитации, pranayama, йогической for asana. практики, пранаямы. Then is rajasic. Раджасические продукты. Rajasic food, Raja means king, like nature of the king. Раджа Which- это король. Which food make you aggression, jealousy, hate, anger, power, strength? Это еда, которая вызывает у вас чувство ревности, злости, требования власти, силы. Huh? What kind of Rajasic food can you think? Spicy food. Yeah, hot all spicy. spicy food, Любые or all heavy protein food, meat, острые egg, продукты, яйца, meat, мясо, egg, alcohol, алкоголь, all right, cheese, сыр. all kind of meat, alcohol, garlic, onion. Чеснок, лук, возбуждающие продукты. Which brings you aggression, power, Агрессию внутреннюю strength, anger, вызывает. hate. Rajas, Raj means king, king in nature. То есть природа короля такие чувства. Overact, А, which food Чрезмерную make you реакцию вызывает. overact. Человек, как это сказать, You don't слишком need сильно this. на все реагирует. Because it makes you high tone up, Гипертон excitement, вызывает. not good food Нездоровое for возбуждение. yogis. Это плохая еда для йога. Not good for yogis. You can't sit in meditation. Не получится потом медитация сидеть после этого продукта. Mind is too fast. Потому что Overact. ум слишком активен, гиперактивен. Tamasic food. Тамасические продукты. Inertia, which makes you lazy, dull, Это еда, которая делает Heaviness. человека ленивым, глупым, тяжелым.
heaviness, tired. уставшим. Not fresh food. Не свежая еда, Keep in the deep freeze month and a month. которая в холодильнике месяцами хранилась. Huh? Very heavy. Очень тяжелая еда. All kind of cheese, butter, Сыр, roux, масло, all kind of roux. корнеплоды. Actually, this and this food is not much difference. It is same. Only this is if not fresh. Растительские и томатические продукты, они похожи, они сильно не отличаются, но томатические это в основном не свежие, протухшие там продукты. So yogi should eat sattvic food, which digests, you see, gives more freshness. Йоги должны есть Энергия. сатвическую еду, которая быстро переваривается, дает свежесть и энергию. So our digestive system need to digest this kind of a food 5 hours. Радиостатическую еду наша система будет переваривать 5 часов. This food 3.5 hours. Сатвическую еду 3,5 часа. This food 5 hours. Томатическую еду тоже 5 часов. So now many books says, many people says after 4 hours you should not practice yoga when you eat heavy food, lunch or dinner. Во многих текстах говорится, что если вы поели тяжело, то в течение 4 последующих часов практиковать Да. нельзя. Because while food under process of digestion, you should not do yoga. Потому что пока в организме идут процессы переваривания пищи, йогой лучше не заниматься. What can happen? Hangover, vomiting, you Иначе feel тошнить будет. not good. Food has to go in duodenum, small intestine, large intestine, and it take all up to rectum 5 hours. От желудка до ануса еда должна продвигаться за 5 часов. Okay. So this is the condition while food in the tummy. You should not practice pranayama. Поэтому если вы недавно поели, нельзя Асана. практиковать пранаяму и асаны. Second very important things I am going to tell you today. Вторая очень важная вещь. Our которую я body сегодня расскажу. like a archery. Наше Have you тело seen bow? как лук. Bow and arrow? Have you seen? Вы видели лук и стрелу? If string is too tight, Если What happens? тетива слишком сильно натянута, что происходит? you cannot pull. Ее невозможно натянуть. Too loose, your arrow can fall down. Если она слишком слабая, тогда стрела упадет. So the string should be fixed Поэтому тетива должна быть right way. правильно натянута. Like a veena or guitar, if the wire is too loose, Как в скрипке или в you гитаре. cannot produce music. Если струны неправильно натянуты, тогда нужный звук не получится. If too tight, Если перетянуты струны, wire can break. тоже струна может лопнуть. Same our body. То же самое с нашим телом. Same our body. Muscular system should not high tone. Мышечная система не должна быть в чрезмерном тонусе. Muscle tones not too less. И слишком слабый этот тонус не должен быть. Should be proper. Должен быть правильный. Any question from the digestive system about пищеварительной food? системе Please есть еще ask вопросы? me. Digestive system. You should not eat too much spice. Here people eat too much spice. Не нужно есть слишком много специй, как в Индии люди Too едят. much oily. Не слишком маслянистую пищу надо есть. All kind of heavy food which take long digestive time. Нельзя есть тяжелую пищу, которая долго переваривается. So this is yogic food.
Сатва – это йогическая еда. Yogic practice, yogi should eat only sattvic food. All kind of fresh juice, Если человек практикует All йогу, он kind может of сатвическую seasonal еду food. есть. Это фрукты, много свежевыжатых соков. easy, light digestive food is sattvic food. What do you think about sweet food? Eh? Sweet food. Sweet. Sweet. Tamasic or sattvic? Yes. All food can become tamasic, all food can become sattvic sometimes. Все продукты иногда могут Sometimes. становиться либо сатвическими, либо тамасическими. Very good question. Your tummy is like this. Вот так выглядит ваш желудок. Very good question. Thank you very much. This is your tummy. Это ваш желудок. You should eat solid food 1/4. Solid food. На 1/4 нужно желудок наполнять плотной пищей. Liquid food. 1/4 жидкой пищей. Eh? Water Водой на 1/4. empty. И четверть оставлять пустой. This is water and air. Четверть это вода и воздух. If you follow this, then any food can be become little sattvic. Если вы будете следовать этой схеме, тогда любая еда может быть немного сатвичной. If you eat a half pound of chocolate, Если вы Sweet. съедите полкилограмма шоколада, it's not good. это Eh? нехорошо. If you eat 10 gram Если съедите Good. немножко, это хорошо. after food, you После have to еды eat little sweet because your body need glucose, нужно съедать немного сладкого, потому что телу нужна глюкоза. but not a half pound Но не chocolate. полкилограмма шоколада. Okay? Because quantity can make poison, quantity can make nectar. Потому что от количества зависит, еда будет нектаром или ядом. Same food, what food give you life? If you eat too much, can be take off your life, becomes food poison. Та же еда, которая в небольших количествах дает вам жизнь, жизненную энергию, может стать ядом, если переесть. 1/4 of tummy should be empty Четверть желудка for должна быть digestive пустой, process. для того, чтобы могли проходить процессы пищеварения. But sometime in the party, what happen? You eat up to here. Но And иногда hard вы to едите breath. вот до сих пор, и тогда тяжело дышать. Eh? You get very nice food in the party. Где-нибудь на вечеринке, когда кормят вкусно и в неограниченном количестве, можно себя травмировать. Then hard to breath. Eh? Когда дышать тяжело. Еда So упирается. please keep some place for empty for breath. Поэтому оставляйте for часть желудка digestion. пустой для дыхания. Right? This is very important for yogic practice. Это очень важно для практики йоги. Your digestive system always healthy. Пищеварительная система должна всегда быть здоровой. Eh? Right? Not if you eat too much salt, is not good for Киднис. kidneys, and there is a mainly 3-4 kind of muscles. Skeletal muscles, Есть 3 или 4 типа мышц. Это мышцы скелета, smooth muscle, гладкая мускулатура and cardiac muscles. и сердечные мышцы. Main 3 kind of muscles. Very bad for cardiac muscles. Соль. So, Соль очень вредна для сердечной мышцы. and 4th kind of cartilage muscles. Их хрящевые ткани также. Actually, it is bones, cartilage bones, but it count in muscle sometimes. Like this Хрящи is то к костям, то к мышцам относятся. our nose, front part is cartilage. Передняя часть нашего носа это хрящ. Ear, cartilage, it is bone come muscles, you can twist. Уши также хрящи. So salt is, in chemistry language, salt is sodium chloride. В химии What is соль это salt? содиум хлорид.
Salt is sodium chloride. It is very good for cardiac muscles. It is good for cardiac muscle? Very bad. Bad. What is cardiac muscles? Our heart, lungs, kidney. Сердечные мышцы, вот эти вот, они формируют наше сердце, легкие и почки. Very bad. Because the kidney has to work to take out all the salt, urea from your blood. Потому что почкам приходится очень сильно работать и выводить соль из крови, из-за этого соль для них вредна. So, and if you eat too much sugar, what happens? А если Your слишком много insulin сахара production есть, system is failed. тогда отказывает производство инсулина в организме. Then you get sugar, diabetes. Тогда может возникнуть сахарный диабет. If you eat salt so much, what can happen? Your kidney, heart can damage, you get high blood pressure. Если есть слишком много сладкого, вред наносится сердцу, легким и повышенное кровяное давление возникает. And it is very good because it makes also very bad for high muscle tones. Также соль Salt. повышает мышечный тонус в организме Salt makes our bone is very hard. и делает кости очень жесткими. So in yoga you need your soft muscles and bones. А в For йоге practice кости и asana. мышцы должны быть мягкими для практики асаны. So salt not good too Поэтому much. соль для йога вредна в больших количествах. Another language of yoga. What is yoga? Samatvam yoga uchyate. What is Srimad Bhagavad Gita says? Это определение йоги по Бхагавад-гите, самадхвам. Srimad Bhagavad Gita says Samatvam yoga uchyate. Самадхвам йога учёты. Samatvam, sama means balance. Сама это баланс. Tvam, yoga uchyate. Balance stage of body, mind and soul is yoga. Йога это сбалансированное состояние тела и ума. According Srimad Bhagavad Это Gita. определение по Бхагавад-гите. I keep always Srimad Bhagavad Gita with me. Я всегда ношу Бхагавад-гиту с собой. Yogast kuru karmani sangam tyaktva dhananjaya siddha siddhayo samo bhutva samatvam yoga uchyate. Right? Siddha siddhayo samo bhutva. Siddha siddhayo samo bhutva samatvam yoga uchyate. You know that? Я здесь, короче, сейчас. Very good. So what is yoga? Повторите, что такое йога. Samatvam yoga Самадхвам uchyate. йога The учёты. balance stage of Body and mind. mind Сбалансированное состояние and body is yoga. ума и тела это есть йога. Another karmesu kausalam. Yogast karmesu kausalam. Yoga karmesu kausalam. If you want, please write down chapter 2, Srimad Bhagavad Gita, Напишите глава 2 Бхагавад-гиты, Sloka 48 шлока 48. and 50. 48 и 50. If you want to see what is yoga according to Srimad Bhagavad Gita, you should know, you should read these two stanza. Если вы хотите знать, что такое йога по Бхагавад-гите, тогда вам нужно прочитать 2 этих стиха. Siddha siddhayo samo bhutva samatvam yoga uchyate. The balance stage. Food should be balanced. Еда должна быть сбалансированной. Whatever you eat should be under control. Вы должны контролировать все, что вы употребляете в пищу. If ice cream is very tasty, then I eat half a pound ice cream. Если мороженое очень Then вкусное, я it's stomachache. съедаю полкилограмма мороженого и потом болит живот. Right? So, everything under control. Поэтому все должно быть контролируемо. Right? So, muscles.
так мышцы. In yoga, men thinks we need two kind of muscles most of. В йоге больше всего Skeletal человек muscles. использует Our bones are fixed with joint and combination of the muscles. That is called skeletal muscles. наши мышцы держатся суставами наши кости держатся суставами и скелетными мышцами. In our body, 750 joint. В нашем теле 750 суставов, это не может быть, а что? 750 About joint. Ну, joint, вроде joint. суставы. Look, joint. 750 суставов у нас в теле And 350 muscles. и 350 мышц. I think I am right. Мне кажется, я прав. About, Ну, maybe приблизительно. few is wrong. So our all bones is fixed by the cells, muscles, tissues. Все наши кости соединяются мышечной тканью. When you do yoga, please be careful. Our tissues of the muscles, of the skeletal muscles should not damage. В йоге будьте осторожны, чтобы не травмировать мышцы, которые соединяют скелет. In America, there is a 60% injury by yoga than total injury. В Америке 60% от общих травм возникает от йоги. Out of 45 states in the United States, 20 banned yoga. Now you cannot teach without certificate. Из 50 все-таки, наверное, штатов в Америке 20 запретили преподавать йогу без сертификата. Because teacher is very hard. Until you don't feel very hard, people don't accept they have done yoga. Потому что учителя дают очень сложную практику. Пока человек не загрузился по полной программе, он не понимает, что он занимался йогой. Yoga goes to a wrong side. И йога идет в неправильном направлении. Now yoga is under competition. Теперь некое соревнование в йоге возникает. Every day since yoga become commercialized, so many kind of yoga. С того дня, как йога стала коммерцией, возникает очень много разных направлений, систем йоги. Power yoga, gym yoga, techno yoga, Док, йога. dogs, Вот как бы acrobat yoga, I don't know, so many kind of yoga. очень-очень много разных направлений возникает. Yoga lost his old ancient tradition beauty. Йога потеряла красоту вот этой древней традиции. Sauna yoga, Йога в сауне. Между прочим, мы занимаемся 50 degree, 50 degree yoga. Бикрам йога, да, когда зал нагревается до 50 градусов, и народ захватил. Фотики. Yeah. Very bad. Man can become impotent. Очень приятно, потому что, насколько я поняла, мужчин может импотенция возникнуть. Yeah. Вот перегрел. But nobody care. They are crazy doing yoga. Но людям все равно, они с безумием подходят к практике йоги. So, suppose this joint, К примеру, лучше запястный shoulder сустав joint, или плечевой сустав, ankle joint, these are very delicate, или голеностопный сустав. Это очень такие нежные области. and knee joint, Также коленный сустав, hip joint, тазобедренный сустав. vertebra, your spinal cord. Также позвонки, позвоночник. If these damaged or dislocated, very difficult to come in normal way. Если человек повреждает эти области или смещение возникает, очень сложно восстановить эту область. You should do yoga always under capacity. Поэтому всегда нужно практиковать йогу по своим возможностям. Don't do yoga very offensively. Не нужно делать йогу очень интенсивно. Yoga is not violent activities. Это не такая
Это какая? Насильственный. Насильственная, да, практика. Сюда не могу подобрать. Also, our body is not instrument. You cannot bend as much as you like. Поэтому наше тело это не тот инструмент, который можно гнуть так, как вам хочется. You have to gradually bring flexibility slowly. А гибкость нарабатывается очень-очень медленно и постепенно. That's why traditionally yoga says from soft to hard, easy to difficult, Поэтому simple to традиционная advanced. йога, она идет от простого к сложному. So mostly we use shoulder when we lift up in lotus Плечевые posture суставы мы используем, когда мы поднимаем тело. or mayurasana. К примеру, майурасаны или подъем лотоса. Mayurasana, this is very bad. Майурасана достаточно вредна для запястья. And when you lift up body, talasana, Когда вы поднимаете тело таласана, shoulder can get dislocated. можно сместить плечевой сустав. Вывихнуть. Bending posture, Matsyasana, Матьясаны, Dhanurasana. ханурасаны. You have to be very careful. Can be bad for a spine. Это нужно делать очень осторожно, потому что также может быть вредно для позвоночника, для позвонков. Or this part, spondylitis. Также шейная отдел позвоночника. So you have to take care of your skeletal muscles. Поэтому вам нужно очень осторожно заботиться о мышцах скелета. Never do yoga with high tone muscles. Не занимайтесь йогой, когда у вас мышцы в повышенном напряжении, в повышенном тонусе. I would like to show you how you can do with medium muscle tones, how you can do high muscle tones, how you can do with relaxed muscle tones. Я хочу вам показать, как делать практику с мышцами в среднем напряжении, в повышенном напряжении и в совсем низком напряжении. I need someone can do down and dog. Кто может сделать собаку мордой вниз? Кто может показать? Давайте кто-нибудь покажите. Anyway, please. Yes. You see, he's doing with high muscle tones. Он He's делает с giving too повышенным much pressure here. мышечным тонусом, Look слишком his сильное muscles давление. here. Плечевые суставы создают Can you слишком take сильную off мышцу. this, please? Можешь If you футболку don't снять mind. ее, если тебе не сложно, чтобы было лучше I want видно? to show them how. Never mind, please. Yeah, now. You see how much stress here. Смотрите, сколько He напряжения. get here whole and here. This is called high muscle tones. Это называется повышенный мышечный тонус. How to reduce this high muscle tones? Как Please снизить? come little forward. Чуть-чуть вперед. Come little more forward. Чуть-чуть. No. This Ноги position оставим. is okay. Only way. Come little more up. Yeah, and relax. Relax here. Расслабься. Please relax. Deep breath. Дыши глубоко. Relax. You see, this part now gets relaxed. No tense. Теперь напряжение Before he очень was high плотное. tense. До этого слишком сильное было напряжение. Muscle tones was very high. Now it is normal. He reduced the deep breath. Повышенный мышечный тонус, теперь он снизился. Дыши. Okay. Go little more Еще further. чуть-чуть вперед спину подай. Go more further. Ноги не двигай. Hand Просто little in. спину. Hand little in. Neck down. Шею Neck down. опусти. Relax here. Расслабь. Now it get more reduced. He's relaxed. Теперь он расслаблен, еще меньше тонус мышц стал. Understood? Понятно? Same. Immediate. When this part relax, then this part get relaxed too. This Как muscles. только расслабилась Because no спина, stress. мышцы сразу тоже расслабились. Stress, tense of the muscles gives tense to the nerves. And nerves gives tense to the head. This part become red. You see? Напряжение мышц дает напряжение нервов. Because Напряжение pressure нервов goes дает into mind. How it is related? Потому что состояние мышц You связано see, с his состоянием neck ума. became red. Because the tense of the high tone of the muscles transform toward the nerves, nerves transform to the head, head transform to the heart.
было And видно, the как heart now under pumping blood and he becomes red. Thank you very much. Please. как только мышцы напряглись, голова сразу стала красной, потому что от мышц напряглись нервы, от нервов голова, и напряжение также передалось в сердце. So this is the use of thank you very much. This is use of the anatomy of physiology in yoga asana. Это When пример you использования do- анатомии и физиологии в практике асан. When you do asana under high tone muscles, what happens? Когда вы делаете асаны с повышенным тонусом мышц, что происходит? Instead of benefit, you get Вместо пользы, что вы получаете? Понятно. after that you get headache, Головной болью может всегда кончиться. you get tiredness. Усталость возникает в теле. Yoga is not physical activities. Йога это не физическое упражнение. After practice yoga, you should feel relaxed, После практики more йоги energetic, нужно more чувствовать fresh. расслабление, больше энергии. You gain energy by practicing yoga. Практикой йоги вы должны наоборот наполняться энергией. Okay? In physical exercise, you lose energy. You need diet food. А когда вы делаете физические упражнения, вы наоборот теряете энергию, поэтому хочется больше есть. So today you see how practical our body is related. Сегодня вы на практике видите, как связано наше тело. If you don't do yoga posture under relaxing your muscles, what happened? All goes disturbed. Muscles gives tense to the nerves, nerves gives tense to the brain, brain gives effect to your heart, and heart start. Если делать асаны йоги с повышенным напряжением, то напрягаются мышцы, затем нервы, затем напряжение идет в мозг и в сердце. Сердце устает. Not to hold tight, loose, relax. When you do asana, more relax. Больше расслабляйтесь, когда вы делаете асаны. Yoga is not warrior activities. Йога это не воинственная деятельность. Okay? So, your muscles system, your nerve system Как мышечная система, нервная система, is very much related. они очень сильно связаны между собой. Muscles should not too excited. Мышцы не нужно перевозбуждать, слишком сильно напрягать. What happened if I bump here? What happened? Protection, your muscle become hard because muscles know now danger. Если я ударю себя по руке, то мышцы напрягутся, потому что они будут готовы к Your опасности. muscles know some danger comes for protection. If you do every day, this part becomes stone hard. Если каждый день вы будете, допустим, набивку делать на руке, то мышцы к этому привыкнут, и эта область станет очень твердой. Same if you practice a hard way yoga, your joint, your muscles becomes stiff instead of loose or flexible. Если вы будете делать такую жесткую йогу с напряжением, то со временем ваши мышцы сустава станут очень жесткими, напряженными. All right? Понятно? This happen those who practice this Ashtanga Vinyasa or hard yoga, they don't have a flexibility. They do very hard, but their body is not flexible because of Это происходит с людьми, которые практикуют аштанга виньяса йогу, потому что практика жесткая, и тело становится тоже жестким. because if you press hard your joint becomes stiff for protection. Потому что если очень сильно воздействовать на суставы, они начинают сопротивляться и становятся жесткими. To not get damage, muscles becomes hard, stiff. И чтобы не травмироваться, мышцы тоже становятся жесткими. This is very important point for yoga practitioner or for yoga teacher. Это очень важно знать и практикам йоги, и преподавателям. People says, please go on, then what happened? Вам Something говорят, давай kaput, break out. еще, дальше вас не уходи, что-нибудь рвется, какое-то растяжение или разрыв связки случается. Or as much as you put forcefully and your joint become hard because for protection.
Тоже, если на человека давить, то суставы зажимаются, и как защитная реакция такая происходит, напряжение сустава. Body has own protection system. When something you do very hard, У Bump тела есть or такие very защитные hard. реакции. Когда вы что-то делаете очень интенсивно, muscles becomes hard мышцы начинают напрягаться, for safety. пытаются защитить себя. All right. Very important. But sometimes, if a person does very, very soft practice, he becomes like jello, very jelly, very, very soft. Is it good? Is that the purpose of yoga? Actually, yes, she's right. This is another problem. Because yoga, if you do one side, you have to do another side. Body should be balanced. Otherwise, it shows the disform. Body becomes a disorder. Ну, вопрос был на тему того, что некоторые люди делают очень мягкую практику, разбалтывают свое тело, то есть тело как желе становится. Вот, и Свамиджи говорит, что нужно тело держать в балансе. Если вы делаете очень мягкую практику, то ее чем-то нужно компенсировать, чтобы тело было сгармонизировано. I was in America. I saw one person. Я He была does 1000 posture, very perfect. Он But, делает 1000 раз, он очень совершенно. but now he become old. He is walking like very bad, like preacher. Сейчас он постарел и с трудом ходит. Жили. Actually, if you read Patanjali, I am very special teacher for teaching Patanjali Yoga Sutra. Patanjali says only 2 sutra about asana. Патанджали только 2 сутры уделяет асанам, посвящает асанам. Asana for sitting long, comfortable into meditation. Он описывает асаны, которые подходят для медитации, в которых можно долго сидеть. Sthiram sukham asanam. Я объясняю стхирам, сукхам, асанам. What is asana? Что такое асана? Sthiram Стхирам, sukham сукхам, asana. асанам. And second, very important, Это первый стих, второй стих. очень प्रयत्न важный. शैथिल्यम अनंत समापतिभ्याम प्रयत्न शैथिल्यम अनंत समापतिभ्याम प्रयत्न means effort, shaitil means quiet. When effort becomes quiet, Когда प्रयत्न शैथिल्यम when what becomes quiet? effort. When you don't use effort, Когда вы не применяете усилия, ваш ум становится спокойным. prayatna means effort, doing. При этом это усилие. Shaithilyam means stop. Сатилием это значит остановка. Anant samapatibhyam. It end, your mind goes connect, then what happens? Then mind connect with infinite. Когда нет усилия, когда ум соединяется с бесконечным. To the existence, this is called asana. Соединяется с самим существованием. Это называется асана. So first sutra is only 3 sutra. Всего только 3 сутры посвящены асане. Sthiram means stable. Стхирам значит стабильный, устойчивый. Sukham means comfortable. Сукхам значит комфортный, удобный. Asana means posture. Асана это положение тела. Posture is in which you feel sthir, stable То есть асана это то положение тела, в котором вы and чувствуете устойчивость. comfortable. И вам удобно. According to Patanjali, the definition of the asana, sthiram sukham asanam. Это определение йоги по Патанджали, по йога-сутрам. Then second, prayatna saithilyam ananta samapatebhyam. When you becomes effortless into the posture, Вторая your сутра effort becomes quiet. говорит, что когда нет усилия в асане, тогда ум становится тихим, спокойным. Then Patanjali says, what happened? И что тогда Tato происходит? dvandana vighata. Then what happened?
Что тогда происходит? Tato dvandana vidhata. Tato means then. Это значит тогда. Person comes out of conflict. Человек Dvand means в conflict. состоянии конфликта. Become one-pointed mind. Он становится однонаправленным. Through asana, meditation becomes strong. При помощи асан медитация становится сильной. And some interpretation says tato dvandana vigata. Then no cold, no hot. И по некоторым интерпретациям считается, что человек не ощущает ни жара, ни Can холода. affect yogi. И на этого йогина никакие внешние воздействия не оказывают эффекта. All right. You came out of all kind of conflict, cold, hot, Человек выходит из состояния конфликта. И внешне sad, это happiness. на него не воздействует двойственность, ни счастье, ни горе. What Srimad Bhagavad Gita says that Sukh dukhe same kritva labha labho jaya jayo. Это по Бхагавад-гите стихи. Sukh dukhe same kritva labha labho jaya jayo. Loss and profit, happiness and unhappiness, Ни счастье, ни горе, ни утрата, ни in hate and приобретение, love, ни you любовь, ни become ненависть, centered. не воздействует на человека. Человек That is ничто called- не беспокоит. That is called dvanda, dvand, conflict. Конфликт на него не влияет. Okay? Tato dvandana vijata. So 3 sutra only about asana. Итак, в сутрах Патанджали только 3 сутры посвящены асане. If you do forward bending, what you should do next? Backward bending. И обязательно принцип компенсации соблюдать. Если делать наклон вперед, делать прогиб назад. If you do chakrasana, Если делаете чакрасану, прогиб мостик, you have to do paschimottanasana нужно сделать пашчамутанасану затем. or this posture. Или такой मेरा खड़े положение. हो जाओ, हाथ पैर मिला दो, हाथ सीधे करो, मिलिटरी पोजीशन, गर्दन सीधी. हाँ. नाउ राइट हैंड को धीरे धीरे उठाओ ऊपर. हाँ. ऐसे किया? ऐसे ऐसे. ऐसे? हाँ, धीरे धीरे. वेरी गुड. उड़ाओ उड़ाओ. हथेली ऊपर करो, पाम आप ट्विस्ट करो, ऐसे नहीं, ऐसे. अच्छा जी। अब हाथ को कान से मिला दो धीरे धीरे. अब धीरे धीरे लेफ्ट साइड बेंड करो, बॉडी को स्ट्रेट रखो, नो टेंस. गर्दन को लूज करो, गर्दन को लूज, होल्ड मत करो, नो होल्ड. बॉडी स्ट्रेट रखो, हाथ को स्ट्रेट. इसको इधर मत टांगो, इसको सीधे रखो. हाँ, इसको सीधे इसको ऐसा रखो, स्ट्रेट करना. सही है? यही से इसको और ऐसा हाथ को बिल्कुल सीधा करो और लूज करो, धीरे धीरे स्लाइड करो, स्लाइड. वेरी गुड. Doing the right posture is very difficult. Делать асану правильно очень сложно. So feet together. Стопы Sit. вместе. और यहाँ वापस? Now, हाँ, धीरे धीरे, slowly, slowly, very slowly, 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 slow, slow, slow. Bring hand, turn palm, bring hand close to the body, slowly, slowly. Very good. Now he has done one side. This is very good for his spine and the ribs case. Для позвоночника и для боковой поверхности тела. Where it affect spine cord, because we always do forward bending, backward bending, but never sideward bending. Очень часто люди делают наклон So вперед, прогиб in назад, this боковой way our наклон. ribs case get open, А it боковые get breathe, наклоны, breath. межреберные мышцы Very открывают. good.
Получаем Now дыхание. he has done one side, same things. If he do every day one side, what happens? His body becomes like this. Каждый день человек только на одну сторону будет делать упражнение, то тело перекосит со Okay. временем. Now straight, slowly, slowly. थोड़ा इधर होगा, यहाँ पे slowly इधर होगा. Now left hand, slowly, slowly raise up. आने दो. Bring up to the parallel of the. अब चेंज करना है? अभी नहीं. Now change palm upward. Very good. Bring slowly, slowly hand close to the head, to the ear. Bring, please. Very good. Good. Now last. Now softly, slightly bend right side your body and bring the hand down as much as possible. Neck don't hold. Bring neck down naturally. Yeah, naturally. Very good. Loose naturally. Don't hold. Loose. नहीं hold है, गिर जाएगी। इसको नहीं गिरोगे. इसको मिलाओ. Hand and head should be together. Very good. This is the right way final position. Правильно. Now breath Конечно, normal. положение. Breath normal. Slowly. Inhale. Come up. Slowly. The way you bend in, the same way please come back. अभी हाथ मोड़ो. Ходили на то, как же हाथ को सीधा возвращаться. रखो. आने दो. Please bring slowly. Hand parallel to the earth. Turn palm toward the earth. Bring the hand slowly. Very good. Thank you very much. Thank you so much. Clap for पहली बार ताली बजाई आज इसके पहले तो लोग क्यों नहीं भाई, हम बजवा देते हैं. So this is the way how to you can do perfect asana. Вот так можно делать. You have done идеально. all yoga, but in fact you didn't focus in any posture in deeply. А когда вы делаете йогу, для того, чтобы был эффект, нужно глубоко концентрироваться в каждом положении. Very important to make person relax. Person, when you say please perform asana, he get tense. His muscle get tense. Очень важно, чтобы человек And расслаблялся в when асане. his mind get tense, nerves get tense, and then muscles get under tense. It becomes hard. How he can make a asana flexible? Напрягается ум, напрягаются мышцы, все тело зажимается. А нужно If делать you are асану doing мягко. under tense, your flexibility grows. Если делать асану away. напряжение, тогда гибкость уменьшается, ухудшается. So very important while you are under process of the performance of the asana, your body and muscular system should be relaxed. Очень важно, когда вы делаете асану, чтобы тело и мышечная структура были расслаблены. Or if you are too much fearful, then take few deep breath Если вы очень боитесь, тогда подышите глубоко and relax. и затем уже расслабьтесь. Or do some pranayama first Или сначала сделайте практику or пранаяма, little meditation. или небольшую медитацию. Your body, mind should be relaxed before asana. Потому что тело и ум должны быть расслаблены перед практикой асаны. What people does, oh I am late, and then they go and put a mat and then they without and they start. Иногда Not люди good. торопят You делать have to асаны. go first savasana 5-10 minutes А before лучше перед asana. практикой делать шавасану 5-10 минут. All right. So today you learn how to use your muscular system. Сегодня вы научились использовать свою мышечную систему. 3 major muscular system muscles: smooth muscles, И узнали про 3 основных типа мышц: гладкая мускулатура, skeletal muscles, скелетная мускулатура cardiac muscles. и сердечная мышца. Cardiac muscles fall inside lungs.
Сердечные мышцы, они liver, heart, внутренние органы. pancreas, Сердце, печень, spleen, поджелудочную, duodenum, селезенку. and all intestine, stomach, all made by the these glands made by the cardiac muscles. Stomach is smooth muscles. Желудок – это гладкая мускулатура, и желудок – кишечник. А железы также из этой сердечной слабые делаются. Large intestine, small intestine. Time कितना हो गया? 1 हो गए है? 1 कितना हो 1 गया? से ज़्यादा Time हो गया? My time controller says time is over. Any question out of you? Есть вопросы? Из вас? No? Каких вопросов? Any question? Today I teach you how to use muscles. Сегодня я учу вас, как использовать мышцы. So, spasiba. Thank you very much. Thank you. धन्यवाद breathing process. Because we do Jalneti, our water will stick here. So I have to remove all the water from the nose, from our top of the head, to all my breath. I have to take out the breath of water. This is also after Jalneti.